Ну, на сегодняшний день больше 16 тысяч учащихся э, занимаются в детско-юношеских спортивных школах города и области. Э, Физкультурно-спортивной э, работой охвачено более 36 тысяч э, человек. Для этого у нас в области работают и общественные организации физкультурно-спортивного направления, это и физкультурно-спортивные общества. «Колос», «Динамо», «Украина» и «Спартак», которые среди своих трудовых коллективов проводят и спартакиады, и здоровья, и другие физкультурно-массовые мероприятия. По из области, у нас меньше, чем меньше. Чем есть ли есть поревняние? Например, министерство проводит эти разработки по поревнянию? Да, охват населения у нас показатель очень даже неплохой. Единственное, что, конечно, мы в этом показателе уступаем таким городам, миллионникам,